Театр имени Gliaskara Камала побывал в Якутии. В рамках федерального проекта «Большие гастроли» гости из Казани показали на сцене Саха-театра 2 спектакля, которые впервые познакомили якутских зрителей с татарским театром. У нас в гостях актриса Айгуль Абашева. Она расскажет, как встретили наших артистов в республике Саха. Айгуль, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, как встретили наш татарский театр в Якутии? Наш театр встретили очень радушно. Были представители татарской диаспоры Туган-Як, которые живут там уже много лет. И также пришли актеры театра Саха. И очень здорово было, что именно в национальных костюмах, и знаете, как-то так, как будто родные люди давно не виделись. Они с таким энтузиазмом, с такой добротой встретили нас, что мы были очень рады. Когда приезжаешь на чужую землю, всегда же не знаешь, чего ожидать. А здесь было все так нежно, что хочется возвращаться еще, но очень далеко. Единственное, вот что там часовой поезд другой, плюс 6 часов. Это было безумно сложно ложиться ночью, а у нас еще вечер в Казани. И ты думаешь, так, как бы тебе уснуть? Так. И в итоге в первую ночь я заснула в 5 утра, потому что у нас было только 11 вечера. Это была единственная, наверное, самая большая трудность, которая постигла меня в Саха-Якутии. И перелет. Перелет очень долгий, но доброжелательность людей, которые встречали нас, которые смотрели нас, это большая радость. А как зрители приняли вот 2 спектакля, которые вы там показали? Оба спектакля прошли с аншлагами. Когда не знаешь, кто придет, то есть там были и татары, и якуты, и русские. И люди понимают юмор театра. То есть, если театр, он открытый, если театр понятный, то в любом уголке земли он будет интересен. Вот так и татарский театр, мне кажется, согревал души, потому что люди аплодировали стоя, не хотели нас отпускать ни в первый, ни во второй день. Было очень здорово. Спасибо большое якутскому зрителю. За время работы вашей в театре сколько гастрольных туров у вас было и в каких городах вы успели побывать? Сможете вспомнить? Я думаю, Настя, что прям точно вспомнить я не смогу, но гастрольных туров, наверное, около 7. Все города России, наверное, я еще не посетила. Москва, Уфа, Санкт-Петербург. Из дальних городов это Кызыл. Мы в том году были в Тыве. Это, конечно, потрясающе, когда ты знаешь, что страна твоя такая огромная, и что есть же люди, которые вместе с тобой говорят на одном языке, а они так далеко. И театр, все понимают язык театра. Это очень здорово. Помимо этого, получается, все города Татарстана ездили в Ярославль, в Екатеринбург. Еще очень много городов. Сейчас я, наверное, все не вспомню. Айгуль, все мы знаем, что у большинства театральных актеров отпуск начинается только летом, так как заканчивается театральный сезон. Как вы отдыхали в этом году? Где отдыхали? Какие страны, может, посетили? Расскажите про свой отпуск. За свою жизнь я не посетила, кроме своей страны, еще ни одной другой страны, потому что, видимо, я патриот и очень боюсь летать. Поэтому этим летом мы были с родителями в Сочи. А в этом году 30-летие со дня свадьбы. И вот я сделала такой небольшой подарок. Мы вместе с семьей в первый раз в жизни мы вместе отдохнули, никогда не ездили. Вот, было очень здорово, так по-семейному, волшебно, море и родители. Что еще надо для счастья, верно? Совершенно верно. Какие планы на будущий сезон театральный непосредственно? С 14 по 16 сентября мы будем в Ташкенте. У нас большие гастроли. Это будет как раз-таки моя первая заграница. Я даже не представляю, как будут нас встречать люди, которые говорят на другом языке. Не знаю, как я с ними буду разговаривать, но надеюсь, что у нас все пройдет очень успешно, потому что все-таки эта страна очень близка нам по менталитету, мне так кажется. Наш татарский зритель когда сможет окунуться в эту атмосферу праздников в театре Камала, когда откроется ваш театральный сезон?
Сезон открывается 5 октября традиционно спектаклем «Зянгер-шаль», «Голубая шаль». Приходите, мы всем очень рады, мы очень любим нашего татарского и русского зрителя. Для тех, кто не знает, у нас есть синхронный перевод на русский, на английский язык. То есть наш театр доступен для каждого. И меня очень это радует. Большое вам спасибо. Нам остается пожелать вам только творческих успехов и удачи. Спасибо большое вам. Большое удачи. спасибо вам. Всего доброго.